бурю мирского жития и тяжелоносных страстей волны пришед, обрел еси тихое пристанище и в пустыне вселився. Неленостно поработал еси Христу во мнозе долготерпении, ото неутюже руководил еси в Царстве Божие и духовные чада своя научив их едиными усты и единым сердцем пети Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Прихождаху к Тебе издалеча жаждущий глаголов живота вечного, понеже Ты учил и творил еси, наставляя словом и житием своим, сего ради любовью вопием Ти. Радуйся, апостолов приемниче, радуйся, святителей сопрестольниче, радуйся, преподобных собеседниче, радуйся, праведных украшения, радуйся, венчивое сдержание, радуйся, благосенно-лиственное древо, потоками райскими воспитанное, радуйся, беспомощных спасительное презрение, радуйся, цвете нетления, радуйся, яко отчуждением временных благ стяжалось и блаженство нищеты духовное, радуйся, яко самовольным обнищанием обрелось и сокровище благ вечных, радуйся, яко во глубину смирения проникл еси, радуйся, яко на высоту бесстрастия возошел еси, радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворче, радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворче. Богатечной звезде, утеводившей древле волхов к праведному солнцу, подобен был еси всехвальный отче, сам восходя благодатью Божию от силы в силу и приводя с собой ко Христу всех ищущих спасения. Тем же и мы, не мерцающим сиянием славы Твоей, озаряемой согласно вопиемьему. Аллилуйя! Аллилуйя! В Тебе, воронежсти люди первого архипастыря, яко ангелы, знамение небесной благодати носящие, возрадовавшись радостью неблаголадную. Ты же добрым вниманием себе и всему стаду, в нем же Тебя Дух Святый постави епископа, пасал еси усердно Церковь Господа и Бога, яко слову воздать и хотят. Всего ради ублажаем Тебя, Отче Митрофане, зовущий. Радуйся, человече Божий, преподобием аки поясом золотым припоясанным. Радуйся, друже Христов, святительством аки бисером дорогим приукрашенным. Радуйся, воине Христов непобедимый. Радуйся, страже Дома Божия неусыпный. Радуйся, восхождение в сердце свое небеси положивый, радуйся, словесные овцы Христова, живоносных пажитях воспитанных, радуйся, яко не попустил, еси душетленному зверю расхитите стадо твое, радуйся, яко от небесного пастыря, начальника праведного воздаяния приял еси, радуйся, возлюбивый благолепие Дому Божию. Радуйся в самом себе храм триипостному божеству уготоватый. Радуйся, яко во умерщвленном телеси ризу и нетленную одеяно еси. Радуйся, яко из гроба зарею бессмертия нас осиявший. Радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворче. Радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворче. Словесь евангельских, еже не скрывайте себе сокровища на земле, верный блюститель
показался Еси всеблажение Митрофане, Его достояние свое мудрое расточил Еси, снабдевая убогих и пособствуя благоверному императору Петру в сооружении кораблей на побеждение неверных огорян, не ведущих Пети. Аллилуйя! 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 Воздесе царству православному благотворный свет великих добродетелей Твоих, святителю, Отче Митрофане, а нихше благодарящий Отца Небесного к Тебе, яко к присному, а нас, молитвеннику, взываем сердце. Радуйся, наставничая целомудрия, радуйся смирения Христова, истинный подражатель. Радуйся, алтаря Господня, благовенный служителю, радуйся, святителю украшения, радуйся и на чешского равно ангельского жития ревнителю. Радуйся, безмолвие древних богоносных отец, подражатель. Радуйся, милости своя, неиссякаемая. Радуйся, благотробие хранилище нескудное. Радуйся, сирых благонадежное пристанище. Радуйся, вдовец, скорее заступление. Радуйся, множество душ, университивый Христу. Радуйся, купно с ними, пребывая в радости Господа Твоего. Радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворчик. Радуйся, Митрофане, великий и преславный чудотворчик. Хотяще некогда благоверному императору Петру беседовать и с тобою, призван Иси во двор царский, даже внезапно узрел окрест его изваяние языческое. Аби возвратился Иси вспять, не боясь обрещения царева, и готов был Иси душу свою положить и паче, неже растрите мысленные очи сердца своего, неподобное видением, научая верных единому живому Богу петь. Аллилуйя! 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 Нового дня по благочестии ревнителя обозла благоверный царь, и, видя небоязненное Твое на смерти изволение, повели суетное изваяние незринки, мы же святому дерзновению Твоему чудящееся вопиемо. Радуйся, непреклонный исповедничи православия, радуйся, ревностный защитничи благочестия, радуйся, священнотайничи благодати, радуйся, велегласный проповедничи покаяния, радуйся, апостолов немолчные уста, радуйся, церкви непоколебимый столпе, радуйся, пастырь добрый, радуйся, яко непричастен явился и силе цеприятию, радуйся, яко истину, не обинуяся свидетельствуйся, радуйся, яко твоим пособием сокрушаются козни вражия, радуйся, яко всем верны воспоминания Твое пресладко, радуйся, яко всей Церкви Христово имя Твое пречестно, радуйся, Митрофане, великий, преславный, чудотворче. Радуйся, Митрофане!